Приветствую вас, дорогие друзья! Очень часто кашель выступает как сопутствующее явление при простудных заболеваниях. В этом случае вам придут на помощь испытанные домашние средства, но в тяжелых случаях, если наряду с кашлем у больного повышенная температура, дыхание его затруднено, необходима врачебная консультация. У детей иногда наблюдается так называемый судорожный кашель или коклюш. Сильный кашель способен вызвать приступ удушья. В таких случаях необходима экстренная медицинская помощь. Если кашель сопровождается болями в горле и выделением мокроты, то скорее всего речь идет о бронхите. Острый бронхит чаще всего является результатом переохлаждения организма. Болезнь может затянуться на 2 и более недели. Хронический бронхит продолжается гораздо дольше, до нескольких месяцев. При заболевании бронхитом необходимо обратиться к врачу. Естественно, что, как и при всех простудных заболеваниях, самым надежным средством является иммунная защита организма. Здоровый образ жизни и достаточное количество витаминов – лучшая тому гарантия. Повышению сопротивляемости организма способствует и пребывание на свежем воздухе. Нередко причиной кашля становится загрязненный воздух. Избегайте плохо проветриваемых помещений и тех мест, где сильно накурено. Полезно позаботиться и о повышении влажности воздуха в жилых помещениях. Для этого можно приобрести увлажнители воздуха. Итак, какие средства нам могут помочь при кашле? Наружные средства. Это теплые компрессы. Теплые компрессы на грудь или на шею могут существенно облегчить боль. Льняную салфетку погрузить в теплую воду, около 20 градусов. Вынуть ее и слегка отжать, после чего наложить на шею или грудь. Влажную салфетку прикрыть куском шерстяной ткани. Через 20 минут компресс необходимо снять. Горчичный компресс. Горчичные компрессы стимулируют дыхание. 1 столовую ложку молотых горячих зерен смешать с небольшим количеством горячей воды. Кашицеобразную массу нанести на льняную салфетку и обернуть ее вокруг груди, наложив сверху кусок шерстяной ткани. Компресс не должен быть слишком горячим, а 5 минут спустя его следует снять. В случае появления зуда или жжения кожи компресс немедленно снять. Также можно изготовить ингаляцию. Вылейте кипяток в миску или кастрюлю и, накинув поверх головы платок или полотенце, наклонитесь над водой и вдыхайте пар. Длительность процедуры до 10 минут. Советуем обратить внимание на то, чтобы накинутая на голову ткань не была слишком плотной. В противном случае могут возникнуть проблемы с кровообращением или даже ожог паром. Особую осторожность следует соблюдать детям и пожилым людям. Лекарственные или растительные добавки. В кипяток для ингаляции можно добавить немного эфирных масел, 5-8 капель, например, эвкалиптового, а также тимьян или ромашку. Кроме того, хорошо растворить в горячей воде 1 столовую ложку соли. Средства для внутреннего употребления. Настой из просвирника или мальвы. Этот настой считается самым старым и испытанным средством для уменьшения навязчивого кашля. 1 чайную ложку цветков мальвы залить чашкой кипятка. Дать 5 минут настояться и процедить. Пить несколько раз в день, каждый раз заваривая свежий настой. Росянка. Настой из росянки помогает при судорожном кашле, коклюше, и снижает позывы к кашлю. 1 чайную ложку росянки залить стаканом кипятка и настаивать 10 минут, после чего процедить. Пить по 2 чашки настоя в день. Алтей. Алтей также применяется как лечебное средство при заболеваниях дыхательных путей. Применять можно корень, листья или цветки растения, причем как по отдельности, так и в смеси из расчета 1 чайная ложка растения на 1 чашку холодной кипяченой воды. Смесь настаивать в течение 2 часов, периодически помешивая. Затем настой следует процедить и подогреть, но ни в коем случае не нагревать его сильно и, разумеется, не кипятить. Тимьян, подорожник, цветки бузины. Перечисленные растения также уменьшают кашель и способствуют отхаркиванию. 1 чайную ложку любой из перечисленных трав или цветков залить чашкой кипятка. Настоять 10 минут, после чего процедить. Пить несколько раз в день по чашке свежеприготовленного настоя. Мать и мачеха. Это растение старое и испытанное домашнее средство, помогающее при заболеваниях дыхательных путей. 1 чайную ложку листа мать и мачехи залить 250 грамм крутого кипятка. Настаивать под крышкой в течение 10 минут, затем процедить отвар. Пить 3 раза в день по 1 чашке. Настой не рекомендуется принимать женщинам в период беременности и кормления грудью. А вообще принимать мать и мачеху можно лишь не более 5 месяцев в году.
ягоды можжевельника и фенхель. Эти средства применяют при лечении заболеваний органов дыхания. 1 чайную ложку раздавленных ягод можжевельника или плодов фенхеля залить чашкой крутого кипятка. Дать 10 минут настояться, затем процедить. Пить 3 чашки настоя ежедневно. В случае острых заболеваний почек и в период беременности принимать настой можжевельных ягод нельзя. Первоцвет. Первоцвет используется как отхаркивающее средство. 1 чайную ложку первоцвета залить чашкой крутого кипятка и под крышкой настаивать в течение 10 минут, затем процедить. Прием отвара противопоказан страдающим аллергией к этому растению. Фиалка. Настой из фиалки – прекрасное отхаркивающее средство при кашле. 1 чайную ложку листа или цветков фиалки залить 250 грамм крутого кипятка. 5 минут спустя процедить и подсластить медом. Принимать 3 раза в день по чашке приготовленного таким образом настоя. Репчатый лук. Это доступное средство также помогает при кашле. Мелко нарезать 2 луковицы, посыпать сахарным песком и оставить так на ночь. Затем истолочь и выжать сок. Принимать по 1 столовой ложке сока в день. Сироп из редьки. При кашле положительно зарекомендовал себя сироп из редьки с добавлением меда. Нарезать черную редьку тонкими пластинами. Обмазать их медом и оставить их как минимум на 4 часа под крышкой. Приготовленный сироп принимать каждые 1-2 часа по 1 столовой ложке. Сироп из коровяка. Сироп из коровяка также облегчает кашель. Горсть цветков коровяка залить водой и настаивать в течение суток под крышкой, после чего процедить. 1 литр настоя вскипятить с сахарным песком до получения густого сиропа. Сироп принимать 3 раза в день. Сироп из фиалки. Этот сироп также применяется как средство от кашля. В особенности он подходит детям. Для приготовления настоя залить 1 столовую ложку цветков фиалки, пол-литра крутого кипятка. Вскипятить и сразу же снять с огня. Настаивать в течение 30 минут. Затем процедить настой и снова довести до кипения на медленном огне. В настой добавить 3-4 столовые ложки меда и довести его до консистенции сиропа. После охлаждения перелить настой в бутыль из темного стекла и хранить в холодильнике. Принимать утром и вечером по 1-2 столовые ложки сиропа. Дозировка рассчитана на детей. Для взрослых необходимо приготовить настой большей концентрации. 2 столовые ложки цветков фиалки на пол-литра воды. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на наш канал, дальше будет еще интереснее.